Добро пожаловать на канал исцеляющих медитаций Body Meditation Channel. Каждая медитация уникальна и направлена на исцеление определенного заболевания, основываясь на психосоматических реакциях вашего организма. Психосоматическая медитация помогает изменить мышление и образ ваших мыслей, от чего напрямую зависит исцеление вашего физического тела. Прослушивать медитацию можно столько раз, сколько вам необходимо в любое удобное и подходящее для вас время. Чтобы максимально погрузиться в медитацию, позаботьтесь о том, чтобы 15 минут ближайшего времени вас никто не беспокоил. Примите удобную позу. Постарайтесь максимально расслабиться. Вы можете сидеть или лежать. Ваши руки не должны быть скрещены. Ладошки направьте вверх. Наденьте наушники с медитацией и закройте глаза. Дышите ровно и глубоко через нос и мысленно при выдохе направляйте свое дыхание в проблемную область. Не пропускайте слова медитации мимо себя. Позвольте им проникнуть в ваше сердце и найти там отклик. Повторяйте исцеляющие слова медитации, можно как вслух, шепотом, так и про себя. Постарайтесь остановиться и проанализировать то, что творится у вас в голове. Ваши мысли сменяют друг друга автоматически и так быстро, что вы даже не успеваете заметить, как то и дело критикуете себя. Эта критика мешает вам жить полной жизнью так, как вам хочется. Вы не такой человек, каким себе кажетесь. Вы гораздо лучше. Осознав внутреннее раздражение, станьте более терпимы по отношению к себе. Относитесь к себе так, как вы хотели бы, чтобы к вам относились другие. А теперь повторяйте за мной исцеляющие аффирмации. Меня замечают и высоко ценят. Меня замечают и высоко ценят. Меня любят. Меня любят. Мне достаточно внимания в жизни. Мне достаточно внимания в жизни. Я люблю и ценю себя. Я люблю и ценю себя. Моим мыслям и желаниям свойственны четкость и ясность. Моим мыслям и желаниям свойственны четкость и ясность. Я разрешаю себе быть собой. Я разрешаю себе быть собой. Мои мысли не управляют мной. Я управляю своими мыслями. Мои мысли не управляют мной. Я управляю своими мыслями. Мое отношение к себе зависит только от меня и ни от кого другого. Мое отношение к себе зависит только от меня и ни от кого другого. Постарайтесь остановиться и проанализировать то, что творится у вас в голове. Ваши мысли сменяют друг друга автоматически и так быстро, что вы даже не успеваете заметить, как то и дело критикуете себя. Эта критика мешает вам жить полной жизнью так, как вам хочется. Вы не такой человек, каким себе кажетесь. Вы гораздо лучше. Осознав внутреннее раздражение, станьте более терпимы по отношению к себе. Относитесь к себе так,
как вы хотели бы, чтобы к вам относились другие. А теперь повторяйте за мной исцеляющие аффирмации. Меня замечают и высоко ценят. Меня замечают и высоко ценят. Меня любят. Меня любят. Мне достаточно внимания в жизни. Мне достаточно внимания в жизни. Я люблю и ценю себя. Я люблю и ценю себя. Моим мыслям и желаниям свойственны четкость и ясность. Моим мыслям и желаниям свойственны четкость и ясность. Я разрешаю себе быть собой. Я разрешаю себе быть собой. Мои мысли не управляют мной. Я управляю своими мыслями. Мои мысли не управляют мной. Я управляю своими мыслями. Мое отношение к себе зависит только от меня и ни от кого другого. Мое отношение к себе зависит только от меня и ни от кого другого. Постарайтесь остановиться и проанализировать то, что творится у вас в голове. Ваши мысли сменяют друг друга автоматически и так быстро, что вы даже не успеваете заметить, как то и дело критикуете себя. Эта критика мешает вам жить полной жизнью так, как вам хочется. Вы не такой человек, каким себе кажетесь. Вы гораздо лучше. Осознав внутреннее раздражение, станьте более терпимы по отношению к себе. Относитесь к себе так, как вы хотели бы, чтобы к вам относились другие. А теперь повторяйте за мной исцеляющие аффирмации. Меня замечают и высоко ценят. Меня замечают и высоко ценят. Меня любят. Меня любят. Мне достаточно внимания в жизни. Мне достаточно внимания в жизни. Я люблю и ценю себя. Я люблю и ценю себя. Моим мыслям и желаниям свойственны четкость и ясность. Моим мыслям и желаниям свойственны четкость и ясность. Я разрешаю себе быть собой. Я разрешаю себе быть собой. Мои мысли не управляют мной. Я управляю своими мыслями. Мои мысли не управляют мной. Я управляю своими мыслями. Мое отношение к себе зависит только от меня и ни от кого другого. Мое отношение к себе зависит только от меня и ни от кого другого.
А теперь медленно, когда вы будете готовы, возвращайтесь из медитации и открывайте глаза.